Никакой конспирации. В этом дворе запрещенные законом зеленые насаждения росли ни от кого не скрываясь. Да и их хозяин от плантации особо не отпирался. Милиционерам заявил, коноплю посеял не он. Это гражданин, который проживает на территории Мариуполя приблизительно чуть больше трех месяцев, который ранее был жителем Красноармейска. Неоднократно судимый. Он пояснил, что данный урожай был посажен э, ж, жильцами данного домовладения, вас предыдущими, да. Ну, как он пояснил? Точно утверждать мы не можем. Проводится проверка. Даже если этот факт подтвердится, мужчине все равно придется отвечать. Закон говорит, растения, которые содержат наркотические вещества, подлежат уничтожению. Тем более, когда речь идет о таком их количестве. На территории данного домолодения произрастало 176 кустов конопли. Для возбуждения уголовного дела достаточно 10 кустов конопли. Интересно, что сам хозяин плантации наркотики не употребляет, предпочитает спиртное. Милиционерам он рассказал, коноплю оставил для друзей. Личность одного любителя зелья уже установили и привлекут к ответственности по 309 статье, а его гостеприимного товарища по части 1 статьи 310. -й. Мужчине грозит либо солидный штраф, либо шестимесячный арест, либо ограничение свободы на срок до трех лет. Оксана Гринько по материалам пресс-службы Мариупольского горуправления милиции для информационной программы «Зеркало».